humble obeisances. Okay, please accept my humble obeisances. I don't hear you because you need to unmute yourself. Oh, okay. They're not allowing me to unmute myself. We don't hear you, we don't hear you. Because Maharaj, can you please unmute yourself? I'm trying. Oh, okay, now. I was trying, it wouldn't allow me to unmute myself. Я пытался всячески включить звук, но... Just now only they allowed. Just now only. Только вот сейчас смог. Okay. Please accept our humble obeisances. Please accept my humble obeisances. Пожалуйста, примите мои смиренные поклоны. Махарадж, вы могли бы поправить экран, чтобы мы могли видеть вас? Также идет запись. Махарадж, could you please adjust your screen so that we could see you properly? Yeah, just a minute. Right. Да, буквально минутку. Okay. Да, очень хорошо. Yeah, very nice. Пожелание Гуру Махарадж, если вы можете спеть Джай Радха Мадхава и начать Шримад Бхагаватам. We can start with Jai Radha Madhava, if you wish. All right. Somebody like to sing there? Кто-то может попеть? Могу я спеть. I can. Okay, go ahead. Because... Sure. Давайте. Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Giri Paradhari Gopi Jana Vallabha Giri Paradhari Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tirava Yamuna Tiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Shri Hari Nam Sankirtana Yaya Ki Jai. Shila Prabhupada ki jai. Prantara Shrimad Bhagavadama ki jai. Oh, okay, we can begin. I'll begin. Мы можем начать? Мы можем начать? Yes, please. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudirayat Nista Prayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtaki. So we're reading Srimad Bhagavatam, Canto 6, Chapter 1, Text Number 18. Итак, мы сегодня читаем из Шримад Бхагаватам, шестой песни, первой главы, стих 18. Праяшчитани нирнани Но? Праяшчитани чирнани Нараяна паранмукам Narayana Paranmukham
Наниспунанти Раджендра. Наниспунанти Раджендра. Суракумбам Ивапхага. Суракумбам Ивапхага. Праяшчитани Нирнани. Праяшчитани Чирнани. Нараяна Параммукам. Нараяна Параммукам. Наниспунанти Раджендра. Наниспунанти Раджендра. Суракумбам Ивабхага. Суракумбам Ивабхага. Праяшчитани Нирнани. Праяшчитани Чирнани. Нараяна Параммукам. Нараяна Параммукам. Наниспунанти Раджендра. Наниспунанти Раджендра. Суракумбам Ивабхага. Суракумбам Ивабхага. Word meaning. Oh, will I read and then we'll have translation, or how do you do it? You read in Sanskrit, then I can read in. You can read both. I will just read the translation. Okay. Prayaschitani, processes of atonement. Искупительные обряды. Чирнани, very nicely performed. Аккуратно совершаемые. Нараяна Параммукам. Non-devotee, right? Oh, sorry. Yeah, sorry. Yeah, I forgot. Yeah, but a non-devotee, right? Непреданного. Наниспуннанти, cannot purify. Не очищают. Раджендра, о king. О царь. Суракумбам, a pot containing liquor. Сосуд из-под вина. На эва, like. Как? Апа гада, the waters of the rivers. Воды рек. Translation. My dear king, as a pot containing liquor cannot be purified, even if washed in the waters of many rivers, non-devotees cannot be purified by processes of atonement, even if they perform them very well. Перевод. О царь, кувшин, в котором хранилось вино, не отмоют даже воды всех рек. Так и непреданного не очистят никакие обряды искупления грехов, как бы ревностно он их не совершал. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. To take advantage of the methods of atonement, one must be at least somewhat devoted. Otherwise, there is no chance of one's being purified. It is clear from this verse that even those who take advantage of karma kanda and jnana kanda, but are not at least slightly devoted, cannot be purified simply by following these other paths. The word Prayaschitani is plural in number to indicate both karma kanda and jnana kanda. Narottam Das Thakur therefore says, karma kanda jnana kanda kevala vishera banda. Thus, Narottam Das Thakur compares the paths of karma kanda and jnana kanda to pots of poison. Liquor and poison are in the same category. According to this verse from Srimad Bhagavatam, a person who has heard a good deal about the path of devotional service, but who is not attached to it, who is not Krishna conscious, is like a pot of liquor. Such a person cannot be purified without at least a slight touch of devotional service. Комментарий его божественной милости Ачхи Бхактивиданта Свами Прабхупады.
Чтобы искупление грехов принесло пользу, нужно иметь хотя бы крупицу преданности Господу, иначе очиститься невозможно. Из этого стиха явствует, что от греховной скверны нельзя очиститься, следуя лишь карма-канди и гьяна-канди, и не обладая хоть какой-то преданностью Верховному Господу. Слово «праяш-читани» употреблено здесь во множественном числе, поэтому оно относится и к карма-канди, и к гьяна-канди. Эти два пути Нарота Мадаса Такур сравнивает с чашами, полными яда. Карма-канда, гьяна-канда, кевала-вишера-банда. Вино и яд, в сущности, одно и то же. Как явствует из этого стиха Шримад Бхагаватам, человек, который много слышал о преданном служении, но не питает к нему интереса и не обладает сознанием Кришны, подобит кувшину из-под вина. Без преданного служения или хотя бы его подобия ему никогда не очистится. Ома гьяна тимарандасья гьянанджана шалакая чаксур милитаньена тасмай шри гураве намаха Намам Вишну Падая Кришна Приштая Бутале Шримати Бхакти Веданта Свамините Намине Намасте Сарасати Деви Гауравани Пречарине Нирвишеша Шуньявади Пасчача Дешатарине Ванча каупатарабьясча, крипа синду бай эвача, патитанам паване бьо, вайшнаве бьо, намо намаха. Джая Шри Кришна Чайтанья, Прабу Нитьянанда, Шри Адвайта Гадхар, Шри Васаде Гор Бхактавинда. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. All right, so at the end of the fifth canto, Sukadeva Goswami was describing about Bhumandala and about the different 14 divisions within the universe. В конце пятой песни Шукадева Госвами описывает Бумандалу и различные 14 разделов или 14 частей Вселенной. And then he described about the regions below Бумандала, the subterranean heavenly planets, and then he came to the kingdom of Yamaraj, Yamaloka. Затем он описывает области, которые лежат под землей, это различные райские подземные планеты. Затем он подходит к описанию Ямараджа. And then the fifth canto finishes with a description of the hellish planets and the different kinds of hell which Yamaraj has to punish the sinful people. И в конце пятой песни мы видим описание адских планет, в которых происходит наказание Ямараджем греховных душ. So canto 6 begins with Maharaj Parikshit feeling very compassionate on all the people who were suffering in hell. И шестая песня потому начинается с вопроса Махараджа Парикшита, который проникается состраданием ко всем страдающим душам. The nature of a devotee is to feel compassion on others when he sees them suffering. Природа преданного заключается в том, что он чувствует сострадание всякий раз, когда видит страдания других. We tend to just think, well, we may think ourselves, we may not be so compassionate, we may think, oh, they deserve it. They did a lot of sinful things, let them suffer. Мы склонны порой думать так, о, они заслужили эти страдания, они совершили столько грехов, пусть пострадают. Just a minute, it's making a lot of noise here. Минуточку, я здесь уберу лишние шумы сейчас. So Sukadeva Goswami, Maharaj Parikshit was asking Sukadeva Goswami, how can these people be helped? What can we do to save them from hell? И Махарадж Парикшит поэтому задает вопрос Шукадева Госвами. Как мы можем помочь всем этим страдающим душам, чтобы они не страдали? And Sukadeva Goswami begins by suggesting
the process of atonement, or what is called in Sanskrit as prayaschit. И Шукадева Госвами начинается описание того процесса, который называется искупление или прайшчита. Right, we do something bad, we want to make up for it. We try to maybe do some austerity or give some charity. Когда мы совершаем что-то плохое, мы пытаемся затем это исправить, искупить, какую-то аскезу совершить или дать пожертвование. We see in the holy places, people come to the holy place generally, they come to give charity, and they may come also to bathe in the holy waters here, and then they will go back and continue with their sinful lives. Зачастую мы видим, как люди приезжают в святые места для того, чтобы раздать пожертвования, принять омовение в святых водах, но возвращаясь к себе домой, они продолжают свою греховную деятельность. So, when Sukadeva Goswami suggested the process of atonement to Maharaj Parikshit, Maharaj Parikshit did not accept it. Когда Шукадева Госвами предложил процесс искупления Махараджа Парикшиту, тот не принял этот процесс. Actually, Sukadeva Goswami was testing his student, Maharaj Parikshit. He wanted to see how alert he was. На самом деле, Шукадева Госвами проверял своего ученика, Махараджа Парикшита. Он проверял, насколько он бдителен. We see when a person approaches the spiritual master, sometimes the spiritual master will put a test to them to see how determined or how sincere or how genuine they are. Порой мы видим, как человек, ученик, подходит к своему гуру, обращается к нему, и тот начинает проверять его с тем, чтобы проверить его решимость, его искренность. A very nice example of this was when Dhruva Maharaj was going into the forest to perform his austerities, he met Narada Muni, and Narada Muni discouraged him. He said, "Oh, you're just a young boy, better you go home, come back when you're grown up. It's too dangerous here for young boys, young children." И прекрасный пример этого – это описание Друва Махараджи, когда он отправился в лес, чтобы совершать суровые аскезы, и встретил Нарада Муни, который начал его отговаривать, говоря: «О, ты совсем еще малыш, отправляйся домой, это опасное место для маленьких детей». Нарада Муни said, "There are many wild animals here. You may be devoured by a lion or a tiger. You know, I think you should go home. You know, better you go home, come back when you're big, when you grow up." Нарада Муни стал говорить: «Здесь столько диких зверей ходит, ты можешь быть съеден львом или тигром. Отправляйся лучше домой». But Dhruva Maharaj was true to his name. The word Dhruva means very determined. And Dhruva Maharaj showed that determination by saying to Narada Muni that, "Look, I'm coming here to find God. Can you help me to find him? Don't try to discourage me." Но Друва Махарадж полностью соответствовал своему имени. Друва означает решительный. И он был переполнен решимости, поэтому он ответил Нарада Муни, сказав: "Я здесь для того, чтобы найти Бога. Ты можешь мне помочь в этом? Не отговаривай меня." So then Narada Muni gave instructions to Dhruva Maharaj, and the result was, in 6 months, Dhruva Maharaj was able to meet with the Supreme Lord. И Нарада Муни дал ему соответствующее наставление, и через полгода Друва Махарадж смог воочию увидеть Господа. We see other examples. For example, Lokanath Goswami was approached by Narottam Das Thakur for initiation. And Lokanath said, no, I don't want disciples, I don't take disciples, I don't want to give you initiation." Другой пример тоже прекрасно это демонстрирует, когда Локанат Госвами к нему подошел Наротама Дас Такур и просил инициации. Но Локанат Госвами сказал: нет, я не хочу, я не принимаю учеников. But Narottam Das had been ordered in a dream by
Lord Chaitanya Mahaprabhu that he should take initiation from Lokanath Goswami. Но у Нарота Мадаса Такура был сон, в котором ему явился Господь Чайтанья и дал ему наставление получить инициацию у Локанатха Госвами. So, Narottam Das Thakur made some arrangements. He began doing service for Lokanath. Without Lokanath's permission and without Lokanath's knowledge, Narottam would go there and he would clean the place where Lokanath Swami was residing. He would clean his bhajan kutir and he would even clean the area where he was evacuating. Но Нарада Мадас Такур, ничего не сказав Локанатхе Госвами, у него созрел свой план. Он начал служить ему и стал убирать его дом, стал убирать его баджан кутир и даже отхожее место. So finally Lokanath Goswami had to agree that all right, okay, you, I can see you're very serious, so okay, I'll give you initiation. So at the proper time the initiation was arranged. И Локанат Госвами наконец-то смилостивился и согласился. Он сказал, да, я вижу, что ты серьезен, и поэтому в должное время инициация была проведена. And similarly we see Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada approaching Gaurakishordas Babaji for initiation, and Gaurakishordas Babaji saying, No, you're so big scholar, I'm an illiterate person, I don't know anything, how can I be your guru? И аналогичный же пример произошел с Бхактисан Сарасвати, когда он подошел к Гаурокишор Дас Бабаджи с той же самой просьбой. И Гаурокишор Дас Бабаджи сказал, нет, ну посмотри, ты великий ученый, а я неуч, это невозможно. So, initially, Gaurakishordas Babaji was refusing, but then Bhaktisiddhanta Sarasvati was insisting because his father, his seminal father, Bhaktivinoda Thakur, had told him, he's the right man, he's qualified, he can give you initiation, there's nobody else, you have to get initiation from him. И Гаурокишордас Бабаджи, Но Бхактисан Сарасвати, он был очень настойчив, поскольку его отец Бхактивинод Такур дал ему это наставление. Он сказал, вот это тот самый человек, у которого ты должен получить инициацию. Он очень квалифицирован, ни у кого другого. So then Gaurakishordas Babaji was saying, well, I'll ask Krishna, wait, I'll have to ask Krishna, Lord Krishna, see what he says. And then Bhaktisiddhanta Sarasvati would come back after some time and say, did you ask Krishna? He said, well, I asked him, he didn't reply me yet, I didn't get a reply. Like this, Bhaktisiddhanta Sarasvati was left for a long time. И Гаурокишордас Бабаджи сказал, хорошо, я спрошу у Кришны, если он даст на это позволение, тебе нужно подождать. И Бхактисан Сарасвати ждал, но время от времени приходил Гаурокишордас Бабаджи и спрашивал у него, ну что вы получили ответ? Он говорил, да, я спросил у Кришны, но он пока еще не ответил. И Бхактисан Сарасвати приходилось долгое время ждать. Then finally Bhaktisiddhanta Sarasvati came there and said, he was ready, he was going to give up his life unless Gaurakishordas Babaji was going to accept him. Наконец Бхактисан Сарасвати пришел к Гаурокишордас Бабаджи и сказал, что он готов оставить свою жизнь, если тот не примет его в ученики. So when Gaurakishordas Babaji heard this, then he said, all right, but no more disciples after you. I'm not going to take any more. И затем, услышав это, Гаурокишордас Бабаджи сказал, хорошо, но больше учеников я не буду принимать, только тебя. So the test of the spiritual master is there. It often happens that the spiritual master is not just going to make it so easy for the disciple. Поэтому проверки, подобные тесты, которые устраивают гуру для своих учеников, они происходят. То есть гуру не должен делать из инициации какой-то очень простой доступный процесс. So here in Srimad Bhagavatam we see Sukadeva Goswami testing Maharaj Parikshit by presenting the idea of atonement to counteract sinful activities.
И здесь, в Шримад-Бхагаватам, мы также видим, как Шукадева Госвами проверяет своего ученика Махараджи Парикшиту, представляя ему концепцию искупления грехов. So, Maharaj Parikshit was not to be tricked, and he said to Sukadeva Goswami that what is the good of atonement? That one may do atonement, but then continue with his sinful activities again. Махарадж Парикшит задает вопрос своему гуру, его было не провести. Он говорит, а какая же польза от такого искупления, если человек, искупая свои грехи, затем снова возвращается к греховной деятельности? And the example is there about the elephant bathing. Just like the elephant takes his bath in the water, and throws water on itself, comes out nice and clean, and immediately on coming out of the water, the elephant likes to again throw dirt over his body. И пример, который приводится, это пример слона, который принимает омовение, затем выходит на сушу и снова обсыпает себя пылью. So in the same way, people do atonement, but they don't give up their sinful activities. They don't lose the desire for sin. Аналогичным же образом люди совершают какие-то искупительные действия, но они не отбрасывают само желание грешить. So Maharaj Parikshit did not accept the process of atonement as being suitable method of counteracting sinful reactions. Поэтому Махарадж Парикшит не принимает процесс искупления как тот процесс, который поможет противодействовать греху. So then Sukadeva Goswami said, yes, you're right, actually. And then Sukadeva Goswami went on and presented an alternative method of counteracting sinful reactions through the process of Jnanakanda, cultivating knowledge. Шукадева Госвами сказал, да, ты прав. И затем он представляет альтернативный метод противодействия греховной деятельности через Гьяна-канду, культивирование знания. By practicing the process of Gyanakanda, one can cultivate knowledge to understand the wrong in sinful activities and to avoid these sinful activities. Практикуя Гьяна-канду, человек может культивировать знание, которое поможет ему вычленить и понять, что есть зло, что есть неправильное в греховной деятельности, и избегать этого. So, Sukadeva Goswami heard about this. As Sukadeva Goswami described the different processes of Gyanakanda, doing things like practicing celibacy and giving charity, and chanting mantras, studying scriptures. И Шукадева Госвами начинает описывать различные процессы Гьяна-канды, включая соблюдение целибата, раздачу пожертвования, воспевание мантры. But then Sukadeva Goswami himself explained the problem with the process of Gyan, that the desire for sin is still there in the heart. Но затем Шукадева Госвами описывает также и проблему, которая кроется в Гьяна-канде. Он говорит о том, что желание грешить по-прежнему остается в сердце. Even though one may counteract, that he may perform suitable activities to counteract the sins which he has done, the desire for more sin is still there in the heart. То есть даже если человек совершает какие-то процессы, которые способствуют противодействию этой греховной деятельности, само желание грешить, оно по-прежнему остается. We see that neither the process of karma kanda or jnana kanda are effective in removing the desire for sinful activities. Так мы видим, что ни Гьяна-канда, ни Карма-канда не являются эффективными способами для того, чтобы извлечь, искоренить само желание грешить. If one wants to be successful in counteracting the sinful activities and removing the desire for more sin, the only process which can be successful is unalloyed devotional service. Если человек хочет противодействовать греховной деятельности и одновременно с этим искоренить само желание грешить, то единственный способ это сделать, единственный способ быть успешным в этом — это бескорыстное, беспримесное, преданное служение Богу.
Sukadeva Goswami gave the example about how sinful activities may be performed. It's like the different weeds and creepers which are growing in the forest, or the bamboo which is growing, and then the leaves fall from the bamboo tree and they're laying at the bottom of the bamboo tree, and when they catch fire, everything is burned. Шукадева Госвами приводит пример, как греховная, как осуществляется противодействие греховной деятельности, что она подобна различным кустам и листьям, которые падают и находятся на почве вокруг бамбуковых деревьев, и когда возникает пожар, то они полностью все сгорают. So the process of Gyanakanda is like a fire. It burns all the weeds, it burns all the plants and all the dry leaves. But the problem is the roots are always remaining because the roots are below the ground. Процесс Гьянаканды подобен этому пожару, который уничтожает все растения, всю траву, сухие листья и так далее. Но проблема заключается в том, что корни остаются, поскольку корни находятся под землей. So although you may have you burn everything in the forest, after some time there'll be some rain, and after the rain, then the roots which are below the ground, they begin to sprout, and again the trees and the plants, they begin to grow up. Да, возможно, вся эта растительность сжигается пожаром Гьянаканды, но через какое-то время начинаются дожди, и поскольку корни остались под землей, они начинают давать новые ростки, и снова буйно расцветает вся эта растительность. So, in this very important section of Srimad Bhagavatam, we learn that the process of Karma Kanda and Jnana Kanda are not effective in removing the desire for sinful activities. Поэтому в этом важном разделе Шримад Бхагавата мы узнаем о том, что ни гьяна-карма, ни карма-канда не являются эффективными способами устранения корня желаний грешить. To give some examples, just like someone may be a thief, and they're told not to steal, they're told it's wrong to steal, you'll be punished. But still, he keeps stealing. And eventually, then he gets caught by the police, and he's taken to court and put into jail as a punishment. He goes to prison. But even after he's been in prison, when he comes out from prison, he may steal again. Пример этому — это то, как действует вор. Хотя вора постоянно предупреждают, не воруй, это плохо, за этим последует наказание, но он продолжает это делать, наконец его ловит полиция, он проходит суд и его сажают в тюрьму, это его наказание. Но выйдя из тюрьмы, он начинает свою греховную воровскую деятельность снова. So we see that penal system, you know, putting people into prison as punishments for their crimes, that it's not an effective way of actually treating people for their sins. Мы видим, что сегодня вот эта исправительная система, которая существует и которая сажает людей в тюрьмы, она неэффективна в том, чтобы исправлять людей. Because the desire for sinful activity is still there in the heart, and it was not removed. Почему? Потому что желание греховной деятельности по-прежнему остается в сердце таких людей, оно не устраняется. So then Sukadeva Goswami goes on to describe how, about the process of bhakti and how that is actually the only means to effectively remove the desire for sinful activity. Затем Шукадева Госвами начинает описывать тот процесс бхакти, который является единственным способом устранения корня желаний греховной деятельности. He compares sinful activities to fog. Just like in the early morning, if you live like I'm living just now here in Mayapur, in the winter time, in the early morning, there'll be a fog which comes off the river Ganga. И приводится сравнение этому.
греховная деятельность сравнивается с туманом. Если вы рано утром, вы живете в такой же области, как и я, например, в Майпуре, то зимой рано утром здесь туман образуется от реки Ганги. So early morning there'll be the fog, but as soon as the first rays of the sun come up, then the fog is removed, disappears. Рано утром здесь можно наблюдать туман, но как только встает солнце, с его первыми лучами рассеивается туман. So the fog is compared to our sinful activities. То есть туман сравнивается здесь с нашей греховной деятельностью. And the first rays of the sun, that is compared to our, to the appearance of bhakti in the heart by when we begin to engage in devotional service. А первые лучи солнца сравниваются с появлением бхакти, с появлением бхакти в сердце того, кто начинает заниматься преданным служением. Of course, we have to understand that we're talking about pure bhakti, the highest level of devotion. Конечно же, нужно при этом понимать, что мы здесь говорим о чистом бхакти, о высочайших уровнях преданного служения. In the same section, in this chapter of Bhagavatam, just a few verses earlier, Srila Prabhupada had outlined different levels of devotion. Немногим раньше, несколько стихов раньше, в этом же разделе, Шрила Прабхупада описывает разные уровни бхакти. We should understand that there are a number of different levels of devotion. Not everyone is on the same level. It's not that I'm a devotee, but there are different levels of devotees. Для нас очень важно понимать, что существуют различные уровни преданности. Не все находятся на одном уровне. Не то чтобы я преданный и все. Один уровень. Нет. And according to our level of progress in devotional service, we will get greater reciprocation from Krishna. Кришна отвечает именно согласно уровню, который мы занимаем. However, we want to point out that the purpose of devotional service is not just simply to counteract sinful reactions. Однако нужно отметить, что цель преданного служения — это не просто противодействовать греховной деятельности. If we are thinking that I'm doing devotional service just to counteract my sins, that is not pure devotion. That is devotional service in the mode of goodness. Если мы думаем, что я совершаю преданное служение, тем самым смогу искупить свои грехи и нейтрализовать их, тогда это не чистое преданное служение, это преданное служение в гуне благости. It means we're still on the modes of material nature. We have not transcended the material nature. Это означает, что мы по-прежнему находимся на платформе материальной природы, значит, мы не превзошли ее. Pure devotional service is described by Rupa Goswami. Anyabhilasita sunyam jnana karma jana vritam anukuyena krishna nushilanam bhaktir uttamam. That the highest devotion is that devotional service which is done for Krishna, simply for Krishna's pleasure, only for Krishna. And there's no desire for fruit of activity or philosophical speculation. Чистая преданность описывается Рупой Госвами в этом стихе, где говорится о том, что высшая преданность — это та деятельность, которая совершается исключительно для Кришны, только для Его удовольствия, и не совершается ради того, чтобы получить плоды своей кармической деятельности или для спекулятивных рассуждений умозрительных. Of course, to come to that level of pure devotional service, we have to go through the different stages of devotion. Конечно же, для того, чтобы подняться до такой платформы чистого преданного служения, нужно пройти через соответствующие этапы. In the beginning, our devotional service will not be very steady. It will be interrupted, there will be gaps, there will be, you know, times when we're not so much enthused, sometimes we lose our enthusiasm, sometimes we're more enthusiastic. Our devotional service will not be very steady. It can be easily interrupted. И в начале нашей духовной практики наше преданное служение не будет
стабильным, не будет постоянным, будут какие-то пробелы, оно будет прерываться. То есть мы не будем постоянно испытывать этот энтузиазм, порой мы будем его терять. Devotional service should also be without material desire, right? That we don't, we're not performing devotional service to get something in return. We're simply doing this for the pleasure of Krishna. We want to please Krishna, not just for our pleasure, but for Krishna's pleasure. Преданное служение в идеале совершается не для материальных, не для реализации материальных желаний, так ведь? То есть мы не ожидаем, что мы получим что-то взамен от нашего преданного служения. И мы делаем это исключительно для удовольствия Кришны, не для собственного удовольствия. So we can see it takes some time for us to come to that level of pure devotion, to give up our different material desires. И, конечно, это требует времени для того, чтобы достичь этой платформы чистого преданного служения, отбросить все наши желания. But still, we are very fortunate that we've come to devotional service. Но тем не менее, мы очень удачливы, поскольку мы получили этот дар преданного служения. There's many more people on the path of karma and jnana than on the path of bhakti. Гораздо большее количество людей находится на пути кармы и гьяны, чем на пути бхакти. But we want to understand fully what is involved in the process of bhakti. How can we actually really please Krishna with our devotion? Но нам необходимо понимать, что значит на самом деле бхакти, что оно предполагает, как можно удовлетворить Кришну своим служением. So spiritual education is required. We have to have some understanding of the process of bhakti and the different levels of bhakti, the means of pleasing Krishna and how to relate to Krishna in the proper manner. Поэтому необходимо духовное образование. Необходимо для того, чтобы возникло вот это понимание того, что значит процесс бхакти, какие бывают уровни бхакти, какими средствами можно удовлетворить Кришну, как к нему относиться должным образом. Initially, we may be concerned with our sinful reactions. We understand that, you know, I've done a lot of bad things in my life, and I really want to counteract them. I really want to do something to make up for all the bad things I've done in my life. В самом начале нашего пути мы можем быть обеспокоенными всеми теми реакциями за ту греховную деятельность, которую мы совершили. Мы понимаем, насколько много грехов мы совершили, и мы хотим искупить их. So, sinful reactions come on us because we did sinful activities, and we did sinful activities for our sense gratification. And we wanted sense gratification because of our ignorance. Греховные реакции, реакции за совершение грехов пришли нам, поскольку мы хотели наслаждаться, мы хотели наслаждать свои чувства. А чувства мы хотели наслаждать, поскольку мы находились в гуне невежества. Ignorance is the real cause of our sinful activities. Невежество является истинной причиной нашей греховной деятельности. But we see there are different understandings of what is sinful and what is pious. In different religious faiths, there will be different values of what is sinful and what is pious. Но если мы посмотрим на различные религиозные пути, то мы увидим различную интерпретацию того, что есть грех, а что есть благочестие. We see, for example, in the Islam tradition, they will not take pig meat because they consider the meat of the pig to be unclean. Например, в мусульманстве, в исламе мы видим, что они не едят мясо свиньи, поскольку считают, что оно нечисто. And then there's a group in America, there's a modern, something called the Latter-day Saints. Latter-day Saints means, you know, like Latter-day means present-day saints, and it's called the Mormon Church. And they have the rule
that they shouldn't drink tea or coffee. They say this is very bad. Также есть группа в Америке, такая духовная, которые называют себя святые современных дней или последних дней, церковь мормонов. И их правило в том, что они не пьют ни чай, ни кофе. Они считают, что это очень нехорошо. One time I had the opportunity, I was working, teaching one place, and there was a person from the Mormon church there, and he said to me, he said, I know we have a real religion, because we don't drink tea or coffee. Как-то у меня была возможность преподавать в одной группе, и там был один человек как раз-таки из церкви мормонов. И он сказал, я убежден, что именно наша вера является истиной, поскольку мы не употребляем ни чай, ни кофе. And then you have, in the Catholic Church, they have the rule that there should be no abortion. They don't allow people to perform abortion in the Catholic Church. В католической церкви запрещены аборты, то есть все прихожане католической церкви, им запрещены аборты. So we see different standards of what is sinful and what is pious in these different religious traditions. They have different ideas, different values. То есть различные идеи, различные ценности существуют в рамках различных духовных традиций и различное понимание, что есть грех, а что есть благоприятное. But in the teachings of Sanatan Dharma, or the eternal religious principles, as described in Bhagavad philosophy, the religious principles are four: cleanliness, mercy, austerity, and truthfulness. В учении Санатаны Дхармы, которое описано в Бхагавад философии Бхагаватам, религия описывается как религия, которая соблюдая четыре принципа чистоты, правдивости, cleanliness, purity, честность, cleanliness, mercy, austerity, и милость, сострадание, милость, and truthfulness. Yes, in Sanskrit it's there, it's stated in the Srimad Bhagavatam, satyam, socham, daya, tapa, satyam, truthfulness. Сатьям, Шримад Бхагаватам, эти принципы описываются следующим образом. Сатьям, правдивость. Сочам, cleanliness. Шаучам, чистота. Дая, mercy. Дая, милость или сострадание. Тапа, austerity. И тапа, аскеза. In Шримад Бхагаватам, the symbol of religion is the bull. And the bull stands on four legs, so the four legs, each leg of the bull represents one of these pillars of religion. Шримад Бхагаватам символ религии – это бык, который стоит на четырех ногах, и каждый из его ног олицетворяет опору религии. But, of course, people will have different ways of interpreting these principles. Ну, конечно же, у людей возникают различные способы, как интерпретировать эти принципы религии. What does it mean to be merciful to some, to others? Например, что значит быть милосердным по отношению к другим? We, in our understanding through the Gaudiya Vaishnavas, we say that mercy means to all living entities. There should be no unnecessary killing of any creature. Согласно нашему философии Гаудия Вайшнавизма, проявлять милосердие нужно ко всем абсолютно живым существам и избегать ненужного убийства. So devotees should not eat meat or fish or eggs because these are all potential life. И потому преданные избегают такой пищи, как мясо, рыба, яйца, поскольку в этом заложена потенциальная жизнь. And to eat that kind of food, then it destroys. It means there's no mercy, because you yourself may not have killed the animal, but you're paying other people to kill the animal so that you can eat their flesh. И избегая этой пищи, мы проявляем тем самым милосердие. Если человек ест эту пищу, он не проявляет этот, он не использует и не
практикует этот принцип милосердия, даже если он не сам убивает эти животные, он платит за эту плоть. So some people may say, well, mercy means simply we should distribute, we should preach the word of God to others. Некоторые считают, что милосердие — это просто распространять слово Божье среди других людей. And they may say it doesn't matter what you eat, you can eat anything, that's all right. They may say it doesn't matter. И они говорят, не важно при этом, что ты употребляешь в пищу, можешь есть все, что хочешь. And sometimes in Christian tradition they may say that the soul in the animal is different from the soul in the human. Иногда в христианстве можно слышать такое, что душа животных отличается от души человека. And they actually think that the animals are there, that they're the food for people, they're proper food for people. И на самом деле они считают, что животные как раз-таки даны были человеку в пищу. Это надлежащая пища для человека. But the highest principle of mercy is to accept life in other living entities and not to take the lives unnecessary. Но высший принцип милосердия заключается в том, чтобы признавать, что жизнь существует в каждом живом существе, и не забирать, не лишать жизни живое существо без необходимости. But then people will argue, well, you're killing plants, you're killing vegetables when you take these for your food. Ну, некоторые могут возразить, сказав, что, ну что ж, вы же убиваете растения, вы же их едите. So Srila Prabhupada would respond to this by asking people, do you eat people? Will you eat human flesh? So most people will reply, no, of course not, I wouldn't eat human flesh. На это Шрила Прабхупада отвечал, задавая вопрос людям, а вы едите человеческое мясо? И большинство, конечно же, ответит, нет. So then Prabhupada said, why you don't eat human flesh? And Prabhupada will answer saying, because they're different. Humans are different from animals. And then Prabhupada would add, in the same way, animals are different from plants. И Шрила Прабхупада спрашивал, а почему вы не едите человеческое мясо? Они говорили, ну, человеческое мясо отличается от животного. И Шрила Прабхупада говорил, ну, таким же образом животные отличаются от растений. Plants and grains, vegetables, they prescribe food given for human beings to nourish, to provide for them, to maintain their bodies. Растения, зерно — это предписанная пища для человеческого существа, чтобы он мог поддерживать жизнь в теле. You don't need to kill the cow, kill the animals to eat. There are so many other things to eat. Нет необходимости убивать животных, чтобы поддерживать в себе жизнь. Столько всего другого существует. So we can see, just from the principle of mercy, that it can be interpreted in many different ways. То есть по принципу милосердия лишь мы можем видеть, насколько существуют разные способы интерпретировать один принцип. Similarly, cleanliness is an important principle, and everyone understands the importance of cleanliness. It's valuable for our health, to maintain hygiene. It's important to be clean. И аналогичным образом можно разобрать принцип чистоты, важнейший принцип, и все понимают, насколько он важен и ценен для здоровья, для соблюдения гигиены. So cleanliness is not only external, it is not only simply bathing the body and washing the clothes and changing the dress regularly, but it's also internal. Этот принцип распространяется не только на внешнюю чистоту, он не ограничивается лишь принятием омовения, смены одежды, стиранием одежды и так далее. Также он предполагает внутреннюю чистоту. And we have to keep the mind clean by associating with the holy name of God and hearing the glories of God. It will keep our heart clean. Нам необходимо поддерживать в чистоте свой ум, общаясь со святым именем, слушая славу о нем, поддерживая эту чистоту в своем сердце. But the most dangerous thing, the most damaging thing to our cleanliness comes in the form of the association with the opposite sex when we have illicit connections. Но самое опасное проявление, самое опасное для
чистоты, для соблюдения принципа чистоты, это когда мы общаемся с противоположным полом в таких неправомерных действиях, неразрешенных. So in the practice of Krishna consciousness, according to the teachings of the Bhagavad philosophy, we're very careful in associating with the opposite sex. Поэтому, согласно философии Бхагаватам и согласно сознанию Кришны, нужно проявлять осторожность, общаясь с противоположным полом. Of course, we're not against marriage. Married life is the proper way for people to associate together. Конечно же, мы не выступаем против браков. Как раз-таки брак и семья являются тем пространством, в которых эти отношения разрешены. And if we want to keep our mind and heart clean internally as well as externally, we should be careful to observe these kind of principles. Поэтому, если мы хотим сохранять чистоту сердца и чистоту ума, вот внутреннюю, внешнюю чистоту, нам необходимо соблюдать эти принципы. We want to associate with the opposite sex, then these people should be married. It should be within marriage, not outside of marriage. Поэтому, если есть желание общаться с противоположным полом, необходимо завести семью, не заниматься этим за пределами семьи. Then austerity. How will people interpret austerity? Sometimes people think austerity, they think of austerity as torturing the body. И следующий принцип – аскеза. Как мы понимаем аскезу? Как люди интерпретируют этот принцип? Некоторые считают, что аскеза – это значит издеваться над своим телом. We see sometimes how the yogi, they will submerge their body in ice-cold water, or they will surround themselves by fires and sit under the hot sun. Иногда мы видим, как йоги погружаются в ледяную воду, совершая эти аскезы, или окружают себя, садятся посреди огня, окружают себя огнем под раскаленным солнцем. They'll do these kinds of austerities to try to detach themselves from the material body. Тем самым они совершают эти аскезы для того, чтобы отстранить себя максимально от этого физического тела. But in Krishna consciousness, our austerity is to avoid all intoxication. Intoxications means things like alcohol and cigarettes and drugs. Но в сознании Кришны наша аскеза заключается в том, что мы не употребляем интоксикации всевозможные, алкоголь, сигареты, наркотики. Austerity is also to be humble. And that's a great austerity for people in Kali Yuga. Аскеза — это также быть смиренным, и это великая аскеза в Кали-югу. In Lord Chaitanya Shikshastikam prayers, he teaches us that in order to chant the holy name constantly, we have to be very humble. We have to offer all respect to others and not expect any respect for ourselves. В Шикшаштаке Господь Читания учит нас, как постоянно воспевать святые имена. Для этого нужно проявлять смирение, быть смиренным, проявлять всевозможное уважение всем и не ожидать при этом этого почтения к себе. It's difficult for people, because everybody is so proud. They have so much, we have so much false ego. We don't want to give respect, we want to be respected. И это очень сложно для людей, поскольку мы полны гордости, мы полны ложного эго. Мы не хотим проявлять это уважение и почтение к другим. Мы хотим быть почитаемыми, уважаемыми сами. So humility is a very important quality in practicing spiritual life. We want to develop an ego in proportion to the dimension of the soul. The last point, we want to develop the ego in proportion to the dimension of the soul. Поэтому смирение — это очень важное качество в нашем духовном пути. Мы хотим развивать эго в той же пропорции, что и нашу душу. The spirit soul, the dimension of the spirit soul is
hundredth of 1/100 of a tip of a hair. Размер духовный, размер души составляет 1/10 кончика волоса. So that is our actual physical dimension. Our spiritual, rather, our, not physical, our spiritual dimension is the dimension of the soul. And our ego should be in proportion to the dimension of the soul. Наш духовный размер — это 1/10 кончика волоса. Вот наш истинный, реальный духовный размер. И наше ложное эго должно быть соразмерным, должно быть такого же размера. But often our ego is just in proportion to the body. We're thinking, I am the body, I am the 6-foot body. I am not, and our ego is big. Но часто мы думаем, что наше эго, оно гораздо больше, чем наше духовное тело. Наше эго как наше тело, потому что мы считаем себя этим телом. So Lord Chaitanya teaches us this is the austerity. This is austerity we have to perform to become humble and to give up all these intoxicants which bewilder the mind. Поэтому Господь Чайтанья учит нас, что это очень мощная аскеза для нас, которой мы должны следовать, отбросив все интоксикации, которые будоражат ум. The more we take intoxication, the more our mind is bewildered. Чем больше мы принимаем интоксикации, тем более взбудоражен ум. And when the mind is bewildered, it becomes full of thoughts of sense gratification and material enjoyment. И чем больше сбит с толку наш ум, тем больше его тянет на удовлетворение собственных чувств и достижения материального. People sometimes are surprised. Tea, coffee, these are intoxicants. They are. People have great difficulty to give these things up. Люди иногда задаются вопросами, удивляются. Чай, кофе, это что, тоже такие вещества, которые вызывают, являются интоксикацией? Да. И очень людям сложно избавиться от привязанности к чаю, кофе. We often don't realize how addicted we are to these things until we try to give them up. Зачастую нужно попробовать бросить что-то, чтобы понять, насколько мы зависимы от этого. And is it important for our spiritual life? Yes, very important. А важно ли это для духовного прогресса? Да, очень. So four principles for spiritual life. Поэтому вот они, четыре принципа духовной жизни. And if we follow these four principles, we avoid sins. Если следовать этим принципам, то мы сможем избегать греха. And when we avoid sinful activities, then we don't have to worry about trying to counteract our sin. И когда мы избегаем греховную деятельность, то уже не приходится беспокоиться о том, чтобы противодействовать или как-то искупать ее. So we come to Krishna consciousness, and the first thing we learn usually in our practice of Krishna consciousness are these four rules. Поэтому это четыре базовых правила, которые мы, как правило, изучаем и которые нам даются, как только мы приходим в сознание Кришны. These four rules protect us from sinful activities. Эти четыре правила призваны защитить нас от греховной деятельности. Sinful activities cause us to take another birth in the material world. Греховная деятельность — это та деятельность, которая является причиной следующего рождения в этом материальном мире. We don't want to come back into this material world. Нам не нужно хотеть возвращаться в этот материальный мир. Therefore, very important for us to stop all of our sinful activities. Поэтому чрезвычайно важно прекратить всяческую греховную деятельность. Prabhupada said, for him, this is not very difficult. His whole life, he had never even tasted tea. Шрила Прабхупада сказал, что для него соблюдение этих принципов не было проблемой, поскольку всю свою жизнь он соблюдал их, даже не пробовал чая ни разу. Of course, we're coming from a different kind of culture, different background. We didn't have the birth Prabhupada had. He was born in a Vaishnava family.
Конечно же, мы происходим совсем из другой культуры, мы имеем другое происхождение, мы не родились, не имеем того же рождения, что и Шрила Прабхупада, который родился в семье вайшнавов. We had to learn these things. We had to learn what to do and what not to do. Нам приходится учиться, что соблюдать, как соблюдать, что делать и чего избегать. Sometimes people say to me that why four principles? They say, why not just have three principles? If we just have three principles, we'll have many more devotees. Иногда люди возражают, говорят, зачем четыре именно принципа? Давайте три принципа. Вот если бы три принципа было, стольких бы преданных мы бы привлекли. Yes, we may have many more devotees, but we won't have any pure devotees. If we are only following three principles, there'll be no pure devotees. Да, возможно, мы бы привлекли много преданных, но не было бы среди них ни одного чистого преданного, если бы соблюдались лишь три принципа. Because everyone will be engaged in some kind of sinful activity. And that means they're not pure devotees. Потому что в этом случае кто-то занимался бы, люди бы занимались какой-то из греховных деятельностей, и тогда не было бы чистых преданных, но... The Krishna consciousness movement is a movement of pure devotees. Но движение сознания Кришны — это движение чистых преданных. The devotee asked Prabhupada, they said, Srila Prabhupada, apart from you, are there any other pure devotees on the planet? Srila Prabhupada спросили, Srila Prabhupada, кроме вас на планете есть ли чистые преданные? And Prabhupada said, how many people do we have in our movement? Srila Prabhupada спросил, сколько сейчас у нас человек в нашем движении? So the devotee said, well, maybe like 3,000. So Prabhupada said, then there are at least 3,000 pure devotees. И они ответили, ну, где-то Прабхупада 3,000, наверное, преданный. И он тогда ответил, ну, тогда как минимум 3,000 чистых преданных на планете сейчас. So Prabhupada considered all the devotees who are practicing Krishna consciousness, they're following four principles, they're all pure devotees. Srila Prabhupada считал, что все те, кто практикует сознание Кришны, следуют, а значит следуют четырем принципам, являются чистыми преданными. Of course, there are different levels of pure devotees. Конечно же, существуют разные уровни тех же самых чистых преданных. There are pure devotees like Srila Prabhupada, and there are pure devotees like Narada Muni, and pure devotees like Prahlad Maharaj. Есть такие чистые преданные, как Шрила Прабхупада, есть такие, как Нарада Муни, есть такие, как Прахлад Махарадж. There are so many different levels of pure devotees. Столько много уровней чистых преданных. But the main point is, those who are engaged in devotional service will avoid sinful activities. Но суть в том, что тот, кто занимается преданным служением, автоматически избегает греховной деятельности. And the only way one can counteract our previous sinful activities is by the practice of bhakti yoga. Единственный способ, чтобы как-то искупить последствия за прошлую греховную деятельность, это бхакти йога. So Sukadeva Goswami makes the point, we give the example, just like the fog is there in the morning, as soon as the sun comes up, the first rays of the sun, the fog is removed. Поэтому Шрила Прабхупада с вами приводит здесь пример тумана, который рассеивается как с первыми лучами солнца ранним утром. So the same way we do bhakti yoga, the fog, the sinful reactions are like fog, and that these sinful reactions are all removed by the glimpse of bhakti yoga. И аналогичным же образом, если мы занимаемся бхакти йогой, то все последствия, все реакции греховной нашей деятельности рассеиваются, устраняются. So the devotee, even if a devotee, one who is a devotee, if he somehow he may perform some sinful activity, it is not as serious as when a non-devotee performs sinful activities.
Даже если преданный иногда совершает какие-то грехи, это не представляет собой что-то продолжительное, серию греховной деятельности, как это, например, у непреданных. This is described in the Bhagavad Gita. Lord Krishna says, Apichat sudaracharo bhajate mam ananyapa sadori vasamantavya samyag vayavasatohisa. That even one may perform some sinful activity, but because he's a devotee, he's situated in transcendental knowledge and he quickly becomes righteous and attains lasting peace. В этом стихе Бхагавад-гиты Кришна говорит, что даже если, такой, если человек совершает грех, но при этом он остается преданным, и он утвердился в трансцендентном знании, следует считать этого человека праведным. And Krishna then goes on and says, Kunti apriti janihi name bhakta pranashiti. Declare boldly, my devotee will never perish. И далее Кришна продолжает, говоря о том, что провозгласи смело, что мой преданный никогда не погибнет. Krishna will bring him back, even though he's done something wrong, he's done something sinful. Krishna will bring him back into Krishna consciousness to continue the process of bhakti. Кришна обязательно вернет такого человека, даже если он совершил какой-то грех, он обязательно вернет его в сознание Кришны, чтобы тот продолжил этот путь. But we see the karmis, somebody's practicing karma yoga, so his activities, he does something sinful, it's more like the bathing of the elephant. Но тот, кто занимается карма-йогой, карми, их деятельность аналогична жизни слона, аналогична омовению слона. He's got these desires, quickly goes back again, sinful activities, cannot conquer over his material desires. Как только желание грешить возникает, снова появляются у него в сердце, он снова начинает заниматься этой греховной деятельностью, он не может победить этого желания. And those who are practicing karma yoga, sometimes they have a problem that other people envy them. Because they're doing karma yoga, they're enjoying the results of their work, so other people may envy them. Те же, кто занимается карма-йогой, зачастую их проблема в том, что они испытывают на себе зависть со стороны других людей. Поскольку они занимаются карма-йогой, то они получают плоды, которыми они наслаждаются. В результате они вызывают зависть. But a devotee doesn't have that problem. A devotee is friendly to everyone. He has nobody is envious of the devotee. Но преданный, к преданному это не относится, поскольку он дружелюбен ко всем остальным, он не вызывает этой зависти. And the Jnana Yogi, his problem is he's often alone. So that's a problem for him, that he's practicing on his own, you know, Jnana, cultivating that Jnana and that meditation within. So he's very isolated from others. А тот, кто занимается гьяна-йогой, гьяна-йог, его проблема в том, что он одинок, поскольку он вынужден заниматься этой практикой в одиночестве, культивируя гьяну, он отделен от других. But for the devotee, he practices in the association of devotees. He always enjoys the company of others. Но преданный, он всегда совершает свое служение в общении с кем-то, в обществе преданных, поэтому он наслаждается, радуется, совершает свое служение. So here in the verse we read today, Sukadeva Goswami is describing that neither Jnana Yoga nor Karma Yoga are fully effective in removing the material desires from the heart. В этом стихе, который мы сегодня читаем, Шукадева Госвами утверждает, что ни гьяна-йога, ни карма-йога не являются эффективным способом устранения корня материального желания в нашем сердце. And he gave the example about the pot of liquor, which even you wash it out, but still because it had liquor in it, it's contaminated, it has that smell of the liquor. И он приводит пример горшка, сосуда, в котором хранилось вино. Оно уже осквернено и не может быть отмыто. Оно пахнет. But bhakti yoga, that totally removes, takes away not only the sinful reactions,
it takes away even the desire or the intention to do sinful activities. Но бхакти-йога устраняет абсолютно все. Оно устраняет не только реакции за греховную деятельность, но само желание, саму склонность грешить. So we see how merciful Lord Chaitanya is, that he brought this bhakti-yoga process, made it available for everyone. И мы видим милосердие Господа Чайтани, который принес и раздал бхакти-йогу абсолютно всем. Previously it was only brahmanas who could recite the Vedas. До этого доступ к этой практике был открыт лишь исключительно брахманам, которые декламировали Веды. But the path of bhakti is for everyone. As Krishna says in the Bhagavad Gita, Mamhi Partha Vaya Pashritya Yepisu Papa Yonaya Striyo Vaishyas Tata Sudras Tepiyanti Paramgatim. That even one may be of lower birth, like women, Sudra, Vaishyas, is it still they can attain the supreme destination? В этом стихе, но путь бхакти, он предназначен абсолютно для всех. И как Кришна говорит в Бхагавадгите, даже те, кто имеют низкое рождение, подобно женщинам, шудрам и вайшьям, они по-прежнему имеют доступ к высшему. Yeah, we are papa yonis. We are born in degraded conditions of life, unfortunate conditions of life, as a result of our past sins. Мы все папа-йони, то есть рожденные в очень неблагоприятных условиях в результате совершенных ранее грехов. So one may wonder, is it possible I can still do bhakti when I'm born in unfortunate conditions? И кто-то может задаться вопросом, а я вообще способен на то, чтобы практиковать бхакти, ведь я родился в таких неблагоприятных условиях. And Jiva Goswami explains, yes, it's possible that whatever condition you're in, they can take up bhakti, anyone can take up bhakti, you can do bhakti from any level. It is good for those who are not yet pure, and it's good for those who are also pure. И Джива Госвами отвечает на этот вопрос, говоря, да, это возможно, какая бы обусловленность человека ни была, он может принять этот процесс и практиковать процесс бхакти, на каком бы уровне он ни находился. И процесс бхакти благоприятен, будь то человек благочестив или неблагочестив, чист или нет. So those who are perfect in Krishna consciousness will engage in bhakti, and those who are desiring to become perfect, who want to come to that level, they can also do bhakti. То есть тот, кто уже совершенен в сознании Кришны, они должны и могут практиковать сознание Кришны. И те, кто лишь имеет такое желание, они также могут практиковать сознание Кришны. All right, we'll stop, ask if there's some questions. Остановимся на этом. Есть ли вопросы? Hare Krishna Maharaj, огромное спасибо. Hare Krishna Maharaj, thank you so much. У меня есть вопрос. I've got a question. Да, пожалуйста, объявление, Амирам Прабху. Ага, перед тем, как вы задаете вопрос, дорогие преданные, пожалуйста, поднимайте руку, нажимайте кнопку «Поднять руку», если вы смотрите в Zoom, или если вы смотрите на YouTube, то переходите по ссылке в описании к видео на сайт Azhavairagya.info и присылайте туда свои вопросы, и мы зачитаем их в прямом эфире. Dear devotees, please, if you watch us on Zoom, raise your hand. If you watch us on YouTube, follow the link below the video for your questions, and you will be sent to asiavairagi.info website. Также у нас есть замечательная традиция вайшнавская. Если вы что-то ценное услышали, когда-то узнали, то обязательно нужно благодарить лектора. И поэтому, если возможность есть у вас такая, пишите нам, мы подскажем, как это сделать, куда посылать пожертвования. And we're fortunate to have this Vaishnava tradition that if you hear, if you learn something valuable for you, there is an opportunity to express your gratitude by donating something. If you are willing to do it, please write us and we will give you the instruction how to do it. Спасибо. Следуя пути Карма Канди и Гьяна Канди, мы не можем устранить коренную причину. Желание греху.
By following the path of karma kanda and jnana kanda, we cannot remove the root of the cause of the material desire. Что касается кармаканди и обычных людей, более-менее понятно насчет греховных желаний. Они даже получают последствия кармической реакции, страдая, все равно совершают ту же деятельность, как мы сегодня приводили пример с вором. Снова он возвращается к воровству, потому что остается склонность к желанию совершать. As for karmakanda and non-devotees, normal people, it's quite clear that they commit sins, and they, even if they get those negative consequences, and even if they suffer, they would still continue this sinful activity, as you have cited an example of a thief today. Still, that inclination is there in the heart. А вот сегодня вы приводили пример, также Шримад Бхагаватам приводится, с лесным пожаром. Вот я вопрос мой с людьми, которые идут по пути Гьяна Канды. Они благодаря аскезам, знанию сжигают этот лес, но корни остаются. И вот мой вопрос, в чем грех на пути Гьяна Канды? Что из себя представляет этот корень? And today you've made an example from Srimad Bhagavatam about the forest fire. When on the path of Jnana Kanda, they do their austerities and they cultivate knowledge, and by this they kind of burn out all the leaves and all the bushes of that forest. However, the root is still there under the ground. What is the sin on the path of Jnana of Jnana Yoga? What is the root of that корень чего? Ну вот, который остается внизу дерева. What does that root underground symbolize? What does it symbolize? That root, that is the attachment to sense gratification. Этот корень символизирует привязанность к чувственным наслаждениям. The desire for lording over the material energy, our mood of competing with Krishna. Although Krishna is the supreme, we want to become the supreme. Это желание соревноваться с Кришной у них остается в сердце, хотя Кришна верховный, но вот это желание быть верховным, оно там. Спасибо. Thank you. Еще вопрос пользуюсь. Вы сегодня говорили, что цель преданного служения не в том, чтобы искоренить, да, или нейтрализовать последствия греха. Mm-hmm. Продолжать. Today you've mentioned that the goal, the objective of devotional service is not to remove remove the consequences or reactions of sinful activities. Да. И также вы сказали, что мотив избавиться от последствий греха, занимаясь преданным служением, это преданное служение гуне благости. And you've also mentioned that if we practice devotional service with the motive to purify those sinful reactions, this is the devotional service in the mode of goodness. Правильно? Is it correct? Yes, right. Да, правильно. Вкратце напомнить нам, каковы мотивы преданного служения Будде страсти и Будде невежества. Could you please briefly, quickly remind us of those motives that lie behind devotional service in the modes of passion and ignorance, if there are any? Yes. И как эти преданные могут быть выше того, кто идет по пути Jnana Kanda и превышенный. And what are the advantages, what are the benefits that this kind of devotees in the modes of passion and ignorance, how are they better than those who follow the path of Jnana, for example? What are their benefits and advantages? Okay. So, all right, so first of all,
devotional service in the modes of nature is described for us in the third canto of Srimad Bhagavatam, teachings of Lord Kapila. Прежде всего, преданное служение в различных гунах материальной природы описывается Шримад Бхагаватам в третьей песне в учении Господа Капилы. So Lord Kapila describes devotional service in the mode of ignorance is done in an angry mood to cause harm to others without any regard for any scriptural injunctions. И Господь Капила описывает преданное служение в гуне невежества как преданное служение, которое совершается в настроении гнева, в настроении и с желанием совершить какой-то, нанести какой-то вред другим людям и без ссылки, не базируясь на писаниях. Devotional service and passion is done for our own name and fame to get some respect from others and to be known as religious person. Преданное служение в гуне страсти совершается теми, кто хочет славы, кто хочет имени, уважения, кто хочет слыться каким-то религиозным человеком среди других. Performed with a separatist mentality. The separatist mentality. Это преданное служение, которое совершается в менталитете сепаратизма. So the benefit of performing devotional service, although it may be influenced by the modes, is better than jnana kanda or karma kanda, because they've come to some level of devotion. So it's certainly easier to instruct them on the higher levels of devotion. Преимущества, которые имеют подобные преданные, даже несмотря на то, что они находятся под влиянием гун, страсти и невежества, это лучше, чем гьяна канда и карма канда, поскольку на каком бы уровне ни находился преданный, с любого уровня его проще поднять на другие уровни преданного служения, более возвышенные. They're on the right path. They've come to bhakti yoga. They know it's bhakti yoga. They just don't have the right mood in performing the bhakti. Они уже находятся на правильном пути, на пути бхакти йоги. Поэтому единственное, что нужно выправить, это умонастроение. So they need association. They need guidance to come to the higher level of devotion, to come to the mode of goodness. Поэтому им необходимо лишь правильное общение, правильное должное руководство для того, чтобы возвыситься на необходимый уровень преданности. The same point is made in the section we are reading from this morning, Sukadeva Goswami instructing Maharaj Parikshit that in order to get free from sinful reactions, you have to get association with a good devotee and you have to engage in the service of that devotee. Аналогичным же образом, в том разделе, который мы сегодня с вами читаем, Шукадева Госвами дает наставление Махараджи Парикшиту и говорит, чтобы освободиться от реакции духовной деятельности, нужно общаться с правильными преданными, с возвышенными преданными и служить им. So somebody is doing karma yoga or dhyana yoga, they may be impersonalists, they may not be devotees at all. Те, кто занимается карма-йогой и дьяна-йогой, они вообще могут быть имперсоналистами, абсолютно быть непреданными. So they don't have proper regard for Lord Krishna. То есть у них вообще нет правильного понимания Господа Кришны. And they don't appreciate the process of devotional service. Они могут не признавать процесс преданного служения. But somebody is doing devotional service, even though it's influenced by the lower modes, that they can gradually be purified by taking instruction from the more advanced devotees. Но тот, кто занимается преданным служением Господу, даже несмотря на то, что он находится на низких, он находится под влиянием низких гун материальной природы, со временем он может быть очищен, если будет принимать наставления более возвышенных преданных. We've seen in the course of our own movement that in the beginning of our movement, devotees were very young, and they were very passionate and very aggressive. And there was a lot of passion and ignorance in our devotional service.
На заре нашего движения мы все с вами видели, насколько были молоды тогда преданные, они были страстные, агрессивные. But gradually, in the course of time, and as we continue to go on with our devotional service, gradually we began to understand that these things are not right, and our consciousness came to a higher level, and we could bring our devotion up to the mode of goodness. Но постепенно, со временем, преданные начали понимать, что преданное служение с подобным настроением не является правильным, и они начали их сознание начало возвышаться их преданное служение, и возвысилось до более высокой гуны, до гуны благости. Then coming up to the mode of goodness, then it is easier for us to go on to transcend, to come to the transcendental level of pure devotion. И затем, находясь уже на платформе гуны благости, проще превзойти, возвыситься над ней и дойти до уровня трансцендентной благости. Yes? Спасибо, Махарадж. Thank you, Махарадж. Праджарани Матаджи, пожалуйста, включайте микрофон. Праджарани, please unmute yourself. Карабазу Брагу, вы сами будете включать микрофон или нет? Да. Мне удобно, у меня компьютер здесь. Раджарани. Да, спасибо, я его что-то выключила опять. Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданный. Приведите мои смиренные поклоны. В самом начале Гуру Махарадж говорил о том, что духовный учитель испытывает своего ученика. Hare Krishna, dear Guru Maharaj, dear devotees, please accept my humble obeisances. At the very beginning, you, Maharaj, mentioned that a spiritual master may test his disciple. А если, например, есть такие варианты, когда преданному все очень легко дается, и посвящение, там, и милость льется ручьем, это может говорить о чем? Что нету милости от Гуру Махараджа, ну, от Кришны, или это какая-то другая, может, причина есть? Может, такое? What if a devotee gets everything very easily, like initiation, he gets very easily, the mercies showered upon him. What does it mean? Does it mean the lack of mercy from Guru and Krishna, or there are some other reasons behind that? Yes, it may be the mercy of Krishna. But the devotee, we may understand that the devotee already in previous occasions he'd already undergone all these tests, and therefore. Возможно, это проявление особой милости Кришны, а возможно, нужно следует понимать и расценивать подобные случаи так, что преданный уже в предыдущих жизнях прошел все эти тесты. Some devotees are very fortunate. It appears like they're very fortunate, but we should understand that previously they must have done certain activities in order to deserve this good fortune. Некоторые преданные, глядя на них, у нас может возникать такое ощущение, что они чрезвычайно удачливы, но нам необходимо понимать, что, видимо, в предыдущем опыте у них есть совершение той деятельности, они совершали такую деятельность для того, чтобы заслужить подобную милость. We have to see how the devotee takes advantage of their good fortune. Нам нужно видеть, как человек, как преданный пользуется теми благами, той милостью, которая на него льется. Within our Krishna consciousness movement, we do have the provision of testing devotees before initiation. В движении сознания Кришны у нас есть определенные условия, которым нужно удовлетворять, то есть пройти нужно определенные тесты, прежде чем человек будет инициирован. There's a waiting period. There's a probationary period where the disciple may test the guru, and the guru will also test the disciple. Предусмотрен вот этот период до инициации, когда и ученик проверяет своего учителя, и гуру проверяет своего ученика, такой период ожидания. We don't have the policy that you can simply go to the guru and he will immediately give you initiation. There's a waiting period. That waiting period is testing.
наша политика не позволяет подойти любому к любому гуру и попросить инициации, ему будет дана инициация. Нет, какой-то есть период ожидания, и это и есть период тестирования. You may not be aware that you're being tested, but actually that's the purpose of the waiting period. Возможно, вы даже и не осознаете, что в это время вы проходите всевозможные проверки, но на самом деле цель этого периода ожидания в том, чтобы проверить. Yes. You understand? Yeah. Следующий вопрос. Next question. Yes. Навак Кишори, включайте микрофон. Хари Кришна, мои поклоны, дорогие преданные. Дорогой Гуру Махарадж, спасибо вам за лекцию. Каждое ваше слово отяжелено знанием и реализацией, чувствуется прям. Dear devotees, dear Guru Maharaj, thank you so much for this lecture. Every word that you speak is full of like knowledge and your personal experience and expertise. We feel it. Вот у меня вопрос. Можно ли назвать наше движение амнистией для живых существ в материальном мире? Вот я была когда во Вриндавне в 2008 году, там погибало очень много этих насекомых. И Бхактивринга Говинда Свами Махарадж сказал, это амнистия, в духовном мире принимают вот сейчас. Вот можно ли наше движение сознания Кришны назвать как вот амнистия? My question is, may we title our movement for Krishna consciousness as a kind of amnesty of living entities? You know, when I was in Vrindavan, I visited Vrindavan back in 2008, and many insects would die at that season, at that period of time. And Bhaktivrinda Govinda Maharaj mentioned that this is the amnesty that they get. So, what, our movement is like an amnesty for conditioned souls? Yeah. Is it? Can we interpret it this way? Well, if you like, yeah, no harm. Да, если вам нравится такая интерпретация, почему бы нет? Of course, the goal is to develop love for Krishna, though. Тем не менее, цель нашего движения — это развить любовь к Кришне. Just like when they were beginning the society, one devotee said, why don't we just call it the International Society for God Consciousness? But Prabhupada said, no. He said, we want to give God His name. Krishna is His name. Как на заре формирования нашего движения у Шрилы Прабхупады спрашивали, Шрила Прабхупада, почему бы нам не назвать наше движение просто Международное общество для осознания Бога? И Шрила Прабхупада сказал, нет, мы хотим дать имя Богу. У Бога есть имя, и это имя Кришна, мы хотим его дать. So Prabhupada is very clear and specific about what he's doing and what's the purpose of the society. То есть Шрила Прабхупада очень четко прописывает, очень четко дает понять, очень специфичен по поводу целей нашего движения, нашего общества. Not just an amnesty, but it's to awaken God, Krishna consciousness in the hearts of people. Это не просто, эта цель не просто амнистия, это пробуждение любви к Богу, имя которому Кришна, пробуждение вот этой любви к Нему сердца. We want people to know about Krishna. Мы хотим, чтобы люди знали именно о Кришне. We want them to chant Krishna's name and to worship Krishna. Мы хотим, чтобы они поклонялись именно Кришне, чтобы воспевали его имена. This is what our movement's about. Об этом наше движение. Спасибо. Дорогие преданные, у нас очень много вопросов еще в YouTube, 4 вопроса, поэтому я прошу всех быть очень кратко, лаконично. Пожалуйста, включайте Юна. Dear devotees, we have got many questions, so please be brief, be laconic as much as possible. Hare Krishna, Guru Maharaj.
Харе Кришна, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны, вся слава Шриле Прабхупаде. Вопрос такой. В Кали-югу карма-канда и гьяна-канда получается, что они неэффективны. Но сейчас имеется очень много различных методик, которые все-таки пытаются заставить нас обрести какое-то счастье в материальном мире. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. My question is that at this Kali Yuga, Karma Kanda and Jnana Kanda are not effective. However, at this time we are given a lot of methodics of how to attain happiness. То есть к ним относятся какие-то способы сделать карьеру, найти счастье в семейной жизни, и многие преданные очень ими увлекаются все-таки. Including the methods for career enhancement, career development, or attaining happiness in family life, and we see many devotees are inclined to get involved into those methodics. Либо они увлекаются какими-то духовными практиками, различными медитациями, на нечто безличное, с таким персональным уклоном. Вот есть ли в этом смысл? Sometimes they go for some spiritual practices, like some meditations, that are kind of impersonal, with some impersonal flavor. Are they effective in any way? Are they needed? Спасибо. Thank you. Well, are they needed? They're, you could say, they're definitely not making any spiritual advancement by doing it. Нужны ли они? Определенно можно сказать, что духовного продвижения они не получают, занимаясь подобного рода практиками. You could say it's activities more centered around the mode of goodness, cultivating, trying to bring themselves up more away from passion and ignorance, coming up more to the mode of goodness. And so that's some ways that's a good thing. Эта деятельность вращается вокруг гуны благости. То есть это своего рода их способ уйти от путей страсти и невежества. И в этом смысле это неплохо. But we have to see. Is there going to come any change? They're still influenced by the modes of nature. So it means although some goodness is there, there's always going to be passion and ignorance also coming. Но нужно наблюдать, есть ли какие-то перемены. Потому что если человек находится под влиянием гун материальной природы, даже если это гуна благости, то она всегда сопряжена с вот этим риском вернуться в гуну страсти и невежества. So in the absolute sense, it's not really useful. What they're doing is not useful. Just simply a waste of time. Поэтому в абсолютном понимании то, чем они занимаются, это лишь потеря времени. Это не полезно. They're avoiding the reality. Они избегают реальности тем самым. Go ahead. Next question. Продолжайте. Следующий вопрос. Привет, включайте микрофон. Харе Кришна, мои поклоны. Давайте я оставлю для Ютуба время, потому что я и так все время спрашиваю. Единственное, я хотела поблагодарить мою коллегу Ишвари Радху за перевод, потому что я слушаю и ваш голос, и такое ощущение, что я не слышу вас, а слышу просто повтор перевода, настолько как прозрачная среда. Харе Кришна, please accept my obeisances. Вы сами перевели. Please accept. Махараджу. Please accept my obeisances. I would like to pass the floor to those who are watching us on YouTube because I am the one who regularly asks questions. So I would like to pass the floor. I just want to thank dear Maharaj and the translator for serving as a transparent medium. Спасибо. Гирам Прабху, с YouTube, пожалуйста, вопросы. Харе Кришна. Первый вопрос от Прабху спрашивает, вы сказали, греховная деятельность является причиной следующего рождения. А если мы привязываемся к преданным, это тоже служит причиной нашего следующего рождения?
если есть ненависть, любовь, приязнь или неприязнь к каким-то преданным. И если мы ненавидим кого-то в этой жизни, это значит, мы обязательно родимся, чтобы это исправить, или Кришна исправил. Мата же, мой прощу Радха, я, наверное, вам перешлю просто, да, это сообщение. Спасибо, Мирапрабху. Hare Krishna, my question is that you have mentioned that sinful activity is the cause of our next birth in this material world. If I am attached to some devotees, is it going to be a cause for my next birth in this material world? If I hate someone, for example, if I love, if I'm attached, if I hate someone, am I going to get another birth in this material world, or Krishna will somehow rectify it? If you're attached to a devotee, if the devotee is a pure devotee, then it's very good. That will take you, I can take you out of the material world. Если вы привязаны к преданному, и этот преданный чистый преданный, тогда это замечательно, потому что именно эта привязанность в выборе позволит вам выбраться из этого материального мира. And you have hate for a devotee, if you have hate of a devotee, then if they're a very good devotee, very pure devotee, it can also be good for you, just the fact that you hate them, just like we saw Krishna's enemies. You know, they hated Krishna, but some of them at least got liberated. And those who were killed by Krishna were liberated. This is good if they hate devotees, that can be good. Даже если вы ненавидите преданного, и этот преданный хороший, очень чистый преданный, это тоже может быть для вас благом, подобно тому, как враги Кришны, ненавидя его, получали освобождение от его руки. Because you're always thinking of a devotee, you're thinking of the devotee, so that's very good, just because they're a devotee, you're thinking of them. Если вы, ненавидя преданного, постоянно о нем думаете, то это благо для вас, потому что вы постоянно думаете о преданном. So if you're, of course, it depends how you're thinking of them. If you're thinking that you want to be like them, or you envy them, you want to follow, you want to be in their position, then that can be good. Конечно, все зависит от того, как вы именно думаете. Если вы думаете с завистью о нем, думая, что я хочу быть таким же, как он, занимать такое же положение, то это хорошо. At least it was good for Kamsa and Sishupala, but we're not encouraged to follow their example. По крайней мере, это было благо для Камсы и Шишупалы, но нам не следует, конечно, следовать их примеру. Rather, devotional service should be favorable to Krishna, and that if you hate devotees, that's not favorable to Krishna. Преданное служение, которое мы совершаем, должно быть благоприятно, должно доставлять удовольствие и радость Кришне. When you have some bitter feelings to people, that will certainly bring you back in the material world. Но если есть какие-то очень горькие чувства по отношению к каким-то людям, то, конечно же, это вернет вас обратно в материальный мир. Before we leave this world, we have to get rid of all of these things which are in the heart, the bad feelings, the bitterness. You want to get rid of all of these things because these are the things which will bring you back in the material world. Прежде чем покинуть этот материальный мир, нужно обязательно избавиться от всей этой горечи по отношению к кому бы то ни было, поскольку эта горечь обязательно вернет нас обратно в материальный мир. We cannot be like Kamsa or Sishupal. Мы не можем, нам не стоит быть такими, как Камса или Шишупала. Мы не можем быть такими. We have to do favorable devotional service. Наше преданное служение должно быть благоприятным, оно должно доставлять удовольствие Кришне. Means thinking of with love for the devotees. И это означает думать о преданных с любовью. Okay, understand? Понимаете? Следующий вопрос. Next question. Yes. Да, надеемся, что ответ получим. Матаджи, мой брат Радха, я вам отправил сразу, если что. Вопрос, она спрашивает, как отказаться в Телеграме, как отказаться от желания, когда служила божествам, попросила об одном желании, но чувствую, что уже не хочу этого, и теперь есть страх, вдруг она исполнится, так как ради этого желания исполняла обет. My question is, once I was serving, I was worshipping my deities, and I made a wish, I asked them for some wish, for some desire. But now I've changed my mind, I don't want it anymore, and I'm kind of fearful that this desire will come true.
And I'm fearful that this desire will come true because I did some austerity or I did something for that. How can I cancel this desire? Well, you have to see what Krishna wants. It's not just your desire, but you have to see what Krishna wants. Надо подумать о том, чего хочет Кришна. Суть не только в вашем желании, но также в желании Кришны. Krishna didn't fulfill your desire yet, and he may never fulfill your desire. He may know that your desire was not right. Кришна не реализовал ваше желание до сих пор, и, возможно, он никогда не исполнит его. Возможно, он знает, что, поскольку он знает, что это совсем не то, что вам нужно. You have to become a surrendered devotee. You have to give up your desires and just accept Krishna's desire. Вам нужно стать преданными Кришне. Нужно предаться его желаниям, принять то, что он хочет, а не настаивать на своих желаниях. What does Krishna want? Does Krishna want you to have that wish or not? Just accept what Krishna wants. Задайте себе вопрос, чего Кришна хочет? Хочет ли он, чтобы исполнилось это желание или нет? И примите то, что хочет Кришна. If Krishna arranges it, then Krishna must have some idea that this is going to be good for you, it's going to help you some way. Если Кришна, согласно его планам, осуществит это желание, значит, у Кришны есть какая-то идея по поводу того, что это желание, его реализация, это благо для вас. And if it doesn't happen, then you understand Krishna doesn't want it to happen. А если оно не осуществится, тогда ваше понимание должно быть такое. Кришна не хочет, чтобы это происходило. For we have to become surrendered to Krishna's plan. Поэтому нам нужно предаться плану Кришны. Okay, next question. Следующий вопрос. Махарадж, скольким временем еще мы можем располагать? How much time do can we afford, Махарадж? Yeah, I'm free today. Я свободен сегодня. Сегодня я свободен. Спасибо. Следующий вопрос обираем, потом мы зададим вопрос в Zoom. Хирам. Так, следующий вопрос. Прабу спрашивает, на что нужно делать упор в преданном служении? Служить или пытаться решать проблемы, которые иногда мешают преданному служению? What should we focus on while performing our devotional service? On the service itself or some challenges, some barriers or problems that we need to overcome in order to serve smoothly? Well, we should focus first of all on Krishna. That this is my service for Krishna. First of all, fix the mind on Krishna. Нужно прежде всего сфокусировать свое внимание на Кришне и сфокусировать свою медитацию на том, что я совершаю это служение для Кришны. Right. Maharaj Ambarish is the example. He did many different services, but the very first thing he did was to fix his mind on the lotus feet of Krishna. Махарадж Амбариш – прекрасный пример этого. Он совершал огромное количество служений, но первое, что он сделал, это сосредоточил свое внимание на лотосных стопах Кришны. And so the first thing we do, we take the permission of Lord Krishna, that Lord Krishna has arranged for us to get this particular service, and we request Lord Krishna to please give me the ability to perform the service nicely on his behalf. Первое, поэтому, что мы делаем, это просим разрешения у Кришны. Мы просим его, пожалуйста, организуй все так, чтобы я совершил это служение для твоего удовлетворения, чтобы я совершил его на должном уровне. Of course, Guru also is included. We're praying to Krishna. We're also praying to Guru as well. Конечно же, молитва Кришне, подобная молитва Кришне, уже автоматически включает в себя молитву Гуру. And then we take up the service. We have to go into the battle, do whatever service is required. И затем мы занимаемся уже непосредственно служением. Мы идем в эту битву и делаем все то, что от нас требуется там. And the obstacles which come, they can all be removed by the grace of Krishna.
А препятствия, которые возникают по ходу, они могут быть устранены по милости Кришны. We just surrender ourselves. We just try to be an instrument in the service of Krishna. И мы лишь предаемся. От нас требуется лишь предание, быть, служить этими инструментами служения Кришне. And if we are able to do the service nicely, then we give the credit to Guru and Krishna. И если наше служение дает какие-то прекрасные плоды, тогда эти плоды мы передаем Гуру и Кришне. And if we can't do it, if we get a lot of problems, then we should think, this is my fault. I haven't been able to please Guru and Krishna. А если не удается получить какие-то хорошие плоды от нашего служения, какие-то проблемы возникают, то нам наше настроение должно быть такое, что я считаю себя причиной этих проблем. Мне не удалось удовлетворить Кришну и Гуру. So take shelter of Krishna and Guru, we should be able to overcome all the obstacles. Поэтому, лишь приняв прибежище у Гуру и Кришны, мы сможем преодолеть препятствия. And the obstacles are very big, very difficult, insurmountable even. We have to simply surrender to Krishna. И если препятствия на этом пути очень большие, серьезные, даже непреодолимые, все, что нам остается, это предаться. Да. Давайте позволим Матаджи Гульзат задать вопрос. Thank you. Включайте. Матаджи Гульзат, unmute yourself. Хари Кришна, Гуру Махарадж, благодарю вас за трансцендентные ваши знания. У меня здесь много было вопросов, но по ходу вашего ответа я многие ответы услышала. Такой вопрос я хотела спросить. Вот вы говорили о том, что да, мы знаем, что есть разные уровни предания, но вот Шрила Прабхупада говорил о том, что вот если соблюдаешь четыре принципа, то это чистые уже преданные. Это просто была милость Шрилы Прабхупады или он в перспективе смотрел на преданных? Хари Кришна. Hare Krishna, dear Guru Maharaj, dear devotees, thank you so much for your transcendental knowledge. I had a lot of questions, but while answering other questions, I got the answer that I was looking for. But my question is as follows. You've mentioned that there are different levels of devotion, and Srila Prabhupada called all 3,000 devotees pure devotees. Does it mean that this is the mercy, the grace of Srila Prabhupada, that he considered everyone as a pure devotee, or he was kind of looking at those devotees in perspective, like they were, he considered them as pure devotee in perspective? Well, Srila Prabhupada classified them as pure devotees on the understanding that they don't commit any sinful activity. Прабхупада классифицировал их как чистых преданных на основе того понимания, что они не занимаются греховной деятельностью. And sinful activities mean breaking the regulative principles. А греховная деятельность означает прерывание регулирующих принципов, несоблюдение регулирующих принципов. Just recently there was a Guru Sangha. Just last weekend, there was a Guru Sangha took place, and one of the speakers was His Grace Rabindra Swarup Prabhu. He was a very, very well-educated, scholarly disciple of Srila Prabhupada, and he was speaking about obstacles in the path of being a spiritual master. Недавно, буквально на прошлых выходных, у нас здесь была встреча Гуру Санга, и его милость Равинда Сварупа Махарадж, ученик Шрилы Прабхупады, давал лекцию, и он очень образованный, ученый, преданный, и он говорил о препятствиях, которые стоят на пути духовного учителя. So he described how he had asked Srila Prabhupada, he said that so you imagine in the future that our devotees will become leaders and they will even have status like maybe leading even nations or countries. And Prabhupada said, yes. И он описывал, как Шрила Прабхупада
Шрили Прабхупаде задавали вопрос, вы представляете, что вот в будущем ваши ученики, они станут лидерами, лидерами не только нашего общества, и они будут обладать таким положением и статусом, который позволит им руководить нациями, странами. И Шрила Прабхупада сказал, да. And so then he asked Prabhupada, he said, so if we were to take on some, such a responsibility, how would we avoid becoming contaminated? And how will we be able to keep our Krishna consciousness? И тогда он спросил Шрилу Прабхупаду, если нам предстоит занимать подобного рода высокое положение в будущем, как же нам избежать осквернения, которое связано с подобным высоким положением? Как нам удержаться на высоком уровне сознания Кришны? So Srila Prabhupada said, you simply have to follow the four regulative principles and chant at least 16 rounds every day. И Шрила Прабхупада ответил, вам нужно как минимум соблюдать 4 регулирующих принципа и воспевать 16 кругов Махамантры ежедневно. So he asked Prabhupada, is it that simple? And Prabhupada said, yes, it's that simple. И он спросил у него, и что, все так просто? Шрила Прабхупада сказал, да. Все так просто. So four principles, and Rabindra Swarup Prabhu went on to explain that these are not just principles of morality, but these are principles of knowledge. И эти четыре принципа, как Рабиндра Сварупа продолжил, и он объяснял, что эти четыре принципа не являются принципами нравственности просто, это принципы знания. You know, morality, what's good, what's the right and what's wrong, and but knowledge, actual knowledge, it's a higher level than morality. Истинное знание, оно занимает положение гораздо более высокое, чем просто нравственность или мораль, которая заключается в том, чтобы разделить, что есть плохо, что хорошо. So when the devotees are very faithful and strict in following these principles and chanting every day, then our movement becomes very, very powerful. Поэтому, когда если преданные будут очень строги и очень преданные в следовании этим четырем регулирующим принципам воспевания 16 кругов ежедневно, тогда наше движение станет очень-очень могущественным. So it's really important for all of us to be an example in this and to be exemplary, to strictly follow four principles and to chant every day 16 rounds. Поэтому для нас, для каждого, чрезвычайно важно стать примерами в том, как мы соблюдаем эти четыре принципа и воспеваем 16 кругов ежедневно. This is pure devotee. Это и есть чистый преданный. Последний вопрос с Ютубом. Абхирам Прабху, пожалуйста. And our last question from YouTube. Абхирам Прабху. Хари Кришна. Как победить греховные желания, спрашивает Матаджи. Матаджи is asking, how to conquer sinful desires? Yes, just like in the Bhagavad Gita, Lord Krishna was asked by Arjuna, why do we perform sinful activities, even unwilling, as if engaged by force? And Lord Krishna said, this is due to lust. Да, в Бхагавад-гите Кришна говорит, отвечая на вопрос Арджуны. Арджуна спрашивает, почему человек совершает греховную деятельность даже помимо своей воли, словно он совершает это подгоняемой какой-то силой. И Кришна говорит, да, это так, и это сила, это сила вожделения. So sinful desires mean lust, and Lord Krishna goes on to explain about the nature of these sinful desires, or the nature of lust, how it's seated in the senses, in the mind, and the intelligence, and how it's always, it's never satisfied, it burns like fire. И далее Кришна объясняет, что такое греховное желание, что такое вожделение, какова его природа, где оно обитает в чувствах, в уме, в разуме, и почему его никогда невозможно удовлетворить, как пожар. The all-devouring sinful enemy. It's the enemy, right? We have to deal with it. We have to conquer it. Это словно всепожирающий враг.
И нам нужно разбираться с этим врагом, нам нужно его победить. So Lord Krishna explains the process to conquer this lust. He said, by regulating the senses. И Кришна, Господь Кришна объясняет процесс, как можно регулировать это вожделение с помощью by regulating the lust, right? Regulating the senses. С помощью контроля чувств. Yeah, don't regulate the lust. That's not... Не контролируйте вожделение, не контролируйте вожделение, не регулируйте вожделение, контролируйте чувства. Sometimes materialistic devotees will say like that, oh, my lust is very regulated, my sinful activities are very regulated. Иногда материалистично настроенные преданные говорят, о, мое вожделение, оно под контролем, оно отрегулировано. Now we have to regulate the senses in Krishna consciousness, and we have to cultivate also spiritual knowledge, because spiritual knowledge will help us to conquer over this enemy. Нет, ну, нам нужно регулировать наше вожделение, именно находясь в сознании Кришны. Нужно для этого культивировать духовное знание и тем самым победить вожделение. And if you're really serious to conquer over this lust, then take the association of a very senior devotee who has conquered lust. And by serving him, he will help you to conquer the lust. Если вы очень серьезно настроены в том, чтобы победить свое вожделение, тогда общайтесь с теми старшими преданными, возвышенными преданными, которые в свою очередь победили это вожделение, и служите им, тогда это позволит победить ваше вожделение. You want to get rid of lust, you have to associate with a devotee who's already got rid of lust. То есть для того, чтобы одолеть вожделение, нужно общаться с теми преданными, которые одолели свое вожделение. And so the service of the devotee, mahatsevam dwaramahur vimuktes, by serving the devotees, the great souls, it opens the doors to liberation. Служение таким преданным, которые являются великими душами, мы тем самым открываем себе двери к освобождению. So take more part, active part in the Krishna consciousness movement. That will certainly help you to conquer lust. Определенно, для того, чтобы победить, одолеть вожделение, нужно занять более активную позицию, нужно более активно вовлечься в деятельность, в движение сознания Кришны. Take the association of the devotees who are active in devotional service. И нужно общаться с теми преданными, которые активны в движении сознания Кришны. And through their association, you'll be greatly benefited. Именно через это общение вы обретете большое благо для себя. Харе Кришна. Харе Кришна. Спасибо, Махарадж, за замечательное обсуждение стихов Шримад Бхагаватам, комментарии Шрилы Прабхупады и ваши удивительные ответы на вопросы. Thank you so much, Maharaj, for a wonderful discussion, discourse of the verses of Shrimad Bhagavatam, the poets of Srila Prabhupada, and your wonderful answers to the questions. Мы надеемся на скорую встречу с вами. We are looking forward to meeting you very soon. Гатара Шримад Бхагаватам ки джай. Джай. Джай.